Сообщается, что китайское правительство в очередной раз разыграло пропагандистский театр и пригласило делегацию некоторых мусульманских стран Западной Азии, Северной Африки, Восточный Туркестан, где скрывало свои религиозные притеснения и геноцид в отношении уйгуров. Говоря об этих визитах, Абдул-Хаким Идрис, руководитель Центра уйгурских исследований, заявил: «Китай не может скрыть геноцид уйгуров, так же как солнце не может быть покрыто слизью». По сообщениям китайских государственных СМИ, 1 ноября секретарь партийного комитета Уйгурского автономного района Ма Шинджуй и глава Уйгурского автономного района Эркин Тунияз приветствовали делегацию в Урумчи. По имеющимся данным, в состав группы входили представители более десятка исламских стран, включая Сирию, Саудовскую Аравию. Широко известно, что эти страны являются сторонниками Китая в ООН и голосовали за Китай в Совете по правам человека. Визит делегации в Уйгурский автономный район от имени представителей исламских стран и выступление, произнесенное в интересах Китая, вызвало реакцию активистов за рубежом. Зампредседателя исполнительного комитета Всемирного уйгурского конгресса и председатель комитета по делам религии Тургунджан Алавудун заявил свободному азиатскому соотношению, что китайское правительство обманывает исламский мир с помощью визитов религиозных лидеров из исламских стран, но китайское правительство никогда не достигнет своих целей. Задолженность Китая по инвестициям в инфраструктуру в рамках инициативы «Один пояс, один путь» превысила $1 триллион, что сделало страну крупнейшим в мире коллектором. Согласно докладу, опубликованному на этой неделе, примерно 80% кредитов были предоставлены странам, находящимся в тяжелом финансовом положении. Пекин заявил, что более 150 стран от Уругвая до Шри-Ланки подписались под инициативой «Один пояс, один путь» глобальным инфраструктурным шагом, объявленным президентом Си Цзиньпином 10 лет назад. В Эйдата отметили, что заемщики в развивающихся странах имеют не менее $1 триллиона 100 миллиардов непогашенного основного долга перед Китаем, не считая процентов. Пропаганда Китая против зарубежных стран активизируется в странах южной части Тихого океана и Юго-Восточной Азии. Как сообщает «Голос Америки», официальные лица США недавно объявили, что расширят сотрудничество в области разведки с островными государствами в южной части Тихого океана в ответ на растущее влияние Китая в регионе. Также в конце прошлого месяца Фиджи, островное государство в Тихом океане, подписало совместное заявление в ООН, призывающее Китай прекратить преследование уйгуров и других мусульман в Восточном Туркестане. Через несколько дней после декларации решения Китая отказаться от поддержки уйгуров является явным свидетелем растущего влияния Китая в регионе. Министр финансов США Джанет Йеллен встретится с вице-премьером Китая по экономическим вопросам Хи Лифингом в Сан-Франциско на этой неделе. В заявлении Минфина отмечается, что Йеллен примет вице-премьера в Сан-Франциско, штат Калифорния, 9-10 ноября. В заявлении говорится, что двухдневные двусторонние переговоры пройдут в то время, когда активизируется дипломатическое движение с целью стабилизации двусторонних экономических отношений между США и Китаем и достижения прогресса по ключевым экономическим вопросам. Переговоры пройдут непосредственно перед встречей министров финансов стран Азиатско-Тихоокеанского экономического сотрудничества. Министр национальной обороны Яшар Гюлер встретился с министром обороны Казахстана генерал-лейтенантом Русланом Джакселиковым, прибывшим в Анкару. В ходе встречи между двумя министрами подписали план реализации военного сотрудничества до 2024 года. Семьи израильтян, погибших в результате терактов 7 октября из блокированного сектора Газа, призвали премьер-министра Израиля Биньямина Нетаньяху и его правительство уйти в отставку во время церемонии поминовения. Президент США Джо Байден заявил, что в понедельник в телефонном разговоре попросил премьер-министра Израиля Биньямина Нетаньяху прекратить боевые действия в Газе.